пока мы можем вносить их только в черные книги позора. Но я верю, наступит момент, когда каждому из них придется ответить за их действия, за их поступки. И никого не оправдает то, что я на работе, и мне надо чем-то кормить свою семью. Есть в конце концов совесть, есть Бог. И каждому придется отвечать за его поступки. Те, кто работал на гестапо, тоже говорили, что они хотят жить, и что им надо и в НКВД и те, кто работали, они говорили, а мы на работе. Я хочу, чтобы мы с вами не позволяли чиновникам издеваться над нами. И собирали о всех о них информацию. И самых достойных будем с вами заносить в эту книгу позора. У нас уже есть кандидаты на следующее. Один из них это господин Мирзоев. Это начальник РОВД Долгинцевский за крышевание, за коррупционные действия и крышевание незаконно работающего рынка Долгинцевского. Это предприниматели знают эту проблему. За, за металлоломию и за наркоманию. И за наркоманию.